При закипании воды автоклав начинает сильно гудеть. Что делать? Гудение появляется тогда, когда воздух с силой выходит через узкую щель где-либо. Поэтому в первую очередь необходимо тщательно проверить автоклав на герметичность. Внимательно осмотрите автоклав. Вероятно, что из негерметичного места будет выходить воздух или пар, а может быть капать вода. Чаще всего гудение появляется из-за неправильного расположения прокладки между крышкой и корпусом автоклава. Более редкая причина – немного недокрученные прижимы крышки автоклава. Если вы на 100% уверены, что перед закрытием крышки положили прокладку точно в паз или при размещении крышки не сдвинули прокладку, значит вам нужно слегка подкрутить прижимы в месте, где выходит воздух. Если же вы не обратили внимания, как положили силиконовую прокладку, тогда необходимо отключить нагрев, дать автоклаву остыть, а затем открутить прижимы, снять крышку и внимательно осмотреть прокладку. Нет ли на ней никаких дефектов, трещин, разрывов и тому подобное. Если прокладка повреждена и требует замены, сфотографируйте прокладку и отправьте фото нам в WhatsApp на этот номер. Либо позвоните нам по бесплатной линии. Или отсканируйте QR-код, который вы видите на экране. Если с прокладкой все в порядке, то выровняйте ее на соединительном кольце и снова аккуратно положите крышку сверху на прокладку. Не двигайте крышку, лежащую на прокладке, иначе прокладка снова будет лежать неровно. Затем затяните прижимы. Помните, что после того, как шайба на опоре коснулась поверхности крышки, нужно повернуть рукоятку прижима еще примерно на 180 градусов.